Вчора міністр закордонних справ Росії Лавров вперше визнав, що так Росія зосередила великі сили військові на кордоні з Україною, і вони навіть готові їх застосувати в випадку, якщо буде там будуть утиски, ну тобто казус белі, називаємо це так. Так для вас, ну це тривожна інформація, що це за Мы видим, что вторжение это в общем идет, и Лавров только подтверждает то, о чем мы говорили еще в марте, и что они с пеной у рта отрицали и кричали, что это бред, там, чушь и так далее. И прописывали там обезболивающие, успокаив... успокоительные. Но по факту мы видим, что в общем, ту информацию, которую мы предоставляем, предоставляют госслужбы, э, наши госструктуры. Э, и Россия яростно отвергает, потом она с удовольствием все это признает. Поэтому как бы, это, безусловно, очень тревожный сигнал вот, вчера прозвучал со стороны России. Но на самом деле никакого, ничего чрезвычайного ничего не, нового не ничего не нет? открыл. Да. По сути, он подтвердил то, что, о чем мы знали достаточно давно. Uh -huh. Насколько сейчас, на за вашу информацию, есть э, высокая боеготовность украинских войск на кордоне? Ну, вони... Мы, группа информационного сопротивления, принципиально не раскрываем вообще угу. никакие данные, которые касаются боеготовности наших войск, наших силыков вообще, ну, по понятным причинам. То есть, э, я думаю, что у нас будет возможность, даст Бог, после успешного решения вот этих задач, которые сейчас стоят перед силовиками, потом уже по косточкам разбирать их действия и, в общем-то, э, показывать миру, что было здесь сделано неправильно, что правильно. Не для того, чтобы критика ради критики, а для того, чтобы... Мы сейчас должны понимать, что проблема России никогда уже не исчезнет, ну, по крайней мере, на обозримую перспективу. Мы должны вообще консолидировать весь свой потенциал для того, чтобы иметь возможность противостоять ей достаточно эффективно. И вот как раз те события, которые происходят сегодня, нам должны показать путь, как мы должны реформировать систему национальной безопасности и обороны в целом. Ну, фактически, нам будут нужны, так, Финляндия, скажем так. 130. Ну, нужно понимать, что и Финляндия, и Швейцария, ну, во-первых, они обладают немного другой ресурсной базой, в uh -huh. других условиях находятся. А э, самое главное все равно эти традиции ну, накапливались и реализовывались на протяжении не одного месяца или двух. Они прошли достаточно серьезный путь. То есть э, со времен в Финляндии тоже прошло не одно десятилетие, прежде чем в Финляндия, в общем-то поняла, какие угрозы ей военные реально, ну, не просто осознала это, а выработала механизм эффективного противостояния этим угрозам. Осознала это она сразу, в 1939 году.